День за днем корреспонденты нашего канала следят за событиями в республике и за ее пределами. О самых главных из них расскажем в ближайшее время. Вы смотрите итоговую программу «Якутия. День за днем». Меня зовут Иван Лазаренко, и вот о чем мы поговорим сегодня. Завершился 5-й Восточный экономический форум. Подведем краткие итоги. Один из самых крупных проектов в мире «Сила Сибири» начинает свою работу. На строительных объектах в Алданском районе побывала наша съемочная группа. В Якутии продолжают мелеть реки. К каким последствиям приведет ситуация в этом году? В последние годы медведей все чаще видят вблизи населенных пунктов. С чем это связано и насколько может быть опасно? Закончил свою работу 5-й Восточный экономический форум, который проходил во Владивостоке с 4 по 6 сентября. Федеральная повестка отметилась встречей главы государства с лидерами стран Юго-Восточной Азии. Обсуждали важнейшие геополитические вопросы развития Тихоокеанского региона, дальнейшего торгово-экономического сотрудничества и безопасности. Второй день форума был ознаменован презентацией главой республики Айсеном Николаевым Владимиру Путину национальной программы развития Дальнего Востока до 2025 года. Говоря на пленарном заседании Госсовета о дальнейшем развитии Дальневосточного региона, Владимир Путин отметил ключевые направления. Это и необходимость конвертировать экономические достижения на Дальнем Востоке в социальный рывок, чтобы люди почувствовали на себе все преимущества уже в самое ближайшее время. Итак, вчера мы с участием руководителей дальневосточных регионов обсуждали задачи нового этапа развития Дальнего Востока. Его смысл в том, чтобы конвертировать экономические достижения региона последних лет в социальный рывок, в принципиально более высокое качество жизни людей. В перемены, это значит, нужно достичь перемен в здравоохранении, образовании, в обустройстве городов и поселков, ощутимые при этом для миллионов людей. Причем такие изменения граждане должны почувствовать не в отдаленном будущем, как я уже неоднократно говорил, не спустя годы и годы, а в ближайшее время. Отмечу и предложение главы государства вдвое увеличить выплаты для учителей и врачей, приезжающих в небольшие населенные пункты Дальнего Востока. Особое внимание обращено и на важность работы по цифровизации регионов с целью обеспечения принципа цифрового равенства. Очень важной президент назвал и работу с молодежью, ведь именно им жить и работать в том регионе, где они родились и решили остаться. Здесь живут умные, созидательные по своей натуре, энергичные люди, которые способны достичь самых амбициозных целей. Поэтому первая и ключевая задача нового этапа развития Дальнего Востока – поддержать молодежь. Сделать все, чтобы молодые люди имели здесь самые широкие возможности получить образование, реализовать себя в жизни и профессии, создать семью, воспитывать детей, внести свой вклад в развитие близкого для них Дальнего Востока. В частности, Владимир Путин объявил о запуске программы ипотечного кредитования для молодых семей на Дальнем Востоке под 2% годовых. Это предложение на заседании Госсовета озвучил глава республики Айсен Николаев в своем докладе по национальной программе развития Дальнего Востока. Подробнее в сюжете Саргаланы Захаровой. 4 сентября во Владивостоке глава республики Айсен Николаев представил Президиуму Госсовета России проект национальной программы развития Дальнего Востока на период до 2025 года и на перспективу до 2035. Он озвучил основные достижения за последние годы, но большое внимание уделил предложениям по дальнейшей работе. Так, на сегодня одни из наиболее волнующих жителей вопросы – это образование и улучшение его качества, создание условий для самореализации молодежи и поддержки молодых семей. Мнения дальневосточников собирали на общественных слушаниях. В них приняли участие 230 тысяч человек. Кроме того, на специальный сайт поступило 16,5 тысяч предложений. Как отметил Айсен Николаев, это самый масштабный пример вовлечения граждан и к принятию важнейших решений. Что же касается образования, то здесь планируют создать условия для молодых людей, которые готовы остаться жить и работать на Дальнем Востоке. Совместно с крупнейшими предприятиями мы будем создавать систему центров опережающей профессиональной подготовки. На мировой уровень должны выйти флагманы высшего образования, Дальневосточный и Северо-Восточный федеральные университеты. Нужны и специальные меры, например, бесплатное обучение в лучших вузах России и мира молодых людей, связывающих свое будущее с Дальним Востоком.
Статистика: отток из округа происходит как раз среди молодого и работоспособного населения от 16 до 30 лет. Немаловажное влияние оказывают отдаленность региона, высокие цены на жилье, дорогие цены на авиабилеты. А значит и невозможность путешествовать и развиваться. Глава региона предложил повысить мобильность молодежи как с поддержкой самих работодателей, так и государства. Со своей стороны, государство может начать субсидировать региональные авиаперевозки, расширить до 30 лет возрастной ценз субсидирования магистральных перелетов. Также для молодых людей сегодня очень важен новый тип мобильности, цифровой, поэтому цифровая трансформация Дальнего Востока должна идти по принципу цифрового преимущества как компенсация географической удаленности. Самый острый вопрос – жилищный. Здесь предлагают два пути решения этой проблемы. Строительство арендного жилья и ипотека без первоначального взноса под 2% годовых на весь срок кредита. Благодаря именно таким беспрецедентным решениям молодые дальневосточники будут оставаться на родной земле, а молодежь со всей страны будет стремиться приехать сюда. Днем позже Владимир Путин уже на пленарном заседании Восточного экономического форума заявил, что программу нужно запустить в 2019 году. Мы совсем недавно ввели здесь льготную ставку по ипотеке, ниже, чем в среднем по стране, в 5%. Коллеги убедили меня вчера в том, что этого недостаточно. Предлагаю запустить эту программу уже в этом году и сроком на 5 лет. Поясню почему. Потому что, во-первых, мы должны будем внимательно просчитать объемы финансирования и их источники на будущее, потому что это длящиеся полномочия. Новость тут же вызвала интерес у многих якутян. Более того, первая информация о предстоящем понижении ставок появилась еще летом. Яна Захарова с дочкой и мужем живут на съемной квартире уже 5 лет. Каждый месяц приходится выкладывать за нее почти 30 тысяч рублей. А хотелось бы эти деньги направлять на оплату своего жилья. Теперь, когда появились такие условия, мечты о собственной квартире начали обретать вполне реальные очертания. Услышав о ипотеке 2%, мы очень обрадовались, потому что жилье сейчас очень дорого стоит, и каждый процент, каждая копейка буквально на счету. И если данная программа реализуется, то я думаю, что это послужит мощнейшим стимулом для молодых семей. Закон еще не вступил в силу, а значит, пока есть время, чтобы определиться с выбором идеальной квартиры. Детали проекта еще не прописаны до конца, но уже известны несколько критериев, по которым будут предоставлять льготную ипотеку. Кредит не должен превышать 5 миллионов рублей. Срок кредитования не должно превышать 20 лет. Заниматься будут региональные операторы, в нашем случае Республиканское ипотечное агентство, этим вопросом. В отличие от семейной ипотеки, по которым занимаются все практически крупные банки. При этом, как сообщили в министерстве, семейная ипотека под льготные 5% также продолжит свое действие. Напомню, ее могут оформить семьи с 2 и более детьми. Не обошли вниманием и тему строительства моста через реку Лену. Самый животрепещущий вопрос для якутян. Его ввод позволит соединить такие крупные объекты транспортной инфраструктуры, как Амуро-Якутская железнодорожная магистраль, 3 федеральные дороги, 5 региональных автомобильных дорог, Якутский речной порт и международный аэропорт Якутска. К 2025 году круглогодичная транспортная доступность населения республики увеличится с 21% до 83%. Как глава крупнейшего региона не могу не сказать о значении моста через Лену в районе города Якутска. Его строительство соединит пространство Дальнего Востока и Арктики, рассеченные Великой рекой от Байкала до Ледовитого океана. Прямое сокращение только бюджетных затрат на северный завоз у нас составит свыше 4 миллиардов рублей. Для благополучия людей, в частности в отдаленных населенных пунктах, как отметил глава республики, должна быть обеспечена качественная первичная медицинская помощь. Чтобы добиться этого, он предложил финансировать медучреждения Крайнего Севера из фонда обязательного медицинского страхования не по нормативу, а по сметной стоимости их содержания. Понятно, что если будет сегодня качественное образование, качественное здравоохранение, доступное здравоохранение и образование, и, конечно же, люди будут обеспечены жильем, то, естественно, закрепление населения на Дальнем Востоке, и люди будут приезжать на Дальний Восток.
Безусловно, программа требует немалых вливаний. Глава региона предложил рассмотреть в качестве одного из источников финансирования часть нефтегазовых доходов, которые поступают в Фонд национального благосостояния из Дальнего Востока. Эта сумма составляет более 40 миллиардов рублей в год. За 6 лет действия национальной программы до 2025 года она достигнет 245 миллиардов. А это 11% потребностей финансирования из федерального бюджета. Также на заседании прозвучали темы цифровизации экономики, экологии, результатов реализации программы сноса аварийного жилья, доступности ценностей российской и мировой культуры. В заключение Айсен Николаев отметил, что у Дальнего Востока есть шансы стать центром высокой культуры, сотрудничества и консолидации, местом притяжения миллионов людей. И это все возможно уже в ближайшие годы. Съемочная группа нашего канала побывала на 5-м юбилейном Восточном экономическом форуме. И в следующем материале мы попробовали подвести очень краткие итоги работы главы и кабинета министров республики. Безусловно, Восточный экономический форум в этом году прошел очень насыщенно. Делегация Республики Саха-Якутия во главе с Айсеном Николаевым провела поистине титаническую работу, результатом которой стали ряд подписанных меморандумов и соглашений о сотрудничестве. В рамках Восточного экономического форума подписано 45 соглашений на сумму свыше 40 миллиардов рублей. Причем эти проекты все, на мой взгляд, реализуемые. Это не просто такие пустые декларации. Есть, на самом деле, очень важные для развития республики проекты. На некоторых я хочу остановиться. Это, например, соглашение с Росгидро, в котором мы впервые окончательно договорились, что приоритетом для себя видим теперь уже строительство Якутской ГРЭС-2 второй ее очереди и создание единого теплосетевого хозяйства в городе Якутске. Это важнейший вопрос по надежности теплоснабжения в городе Якутске. По словам главы республики, в самое ближайшее время необходимо перевести экономическую модель развития Якутии из догоняющей в лидирующую. Тем более все предпосылки и инструменты для этого есть. Если говорить о работе руководства республики на форуме в целом, то с уверенностью можно сказать, что все поставленные задачи были выполнены и даже перевыполнены. Я бы обозначил вопрос образования. Мы обсуждали подготовку кадров. Вообще кадровая повестка находится в центре. И все говорят, что сейчас ключевым ограничением дальнейшего развития является нехватка кадров или недостаток квалификации. Обсуждали, как это сделать. Это здравоохранение. Тоже объявлено, что будет проводиться работа по переходу от подушевого к сметному финансированию в арктической зоне и целый ряд других новых направлений арктической медицины или медицины для удаленных территорий Дальнего Востока. Ну и, наконец, еще одну тему не могу не выделить. Эти высокие технологии, цифровая трансформация государственного управления, экономики, бизнеса. И здесь тоже Республика Саха-Якутия, как лидер цифрового развития Дальнего Востока, особый интерес вызывает. Все соглашения, подписанные на форуме, имеют одинаково важное значение для экономического развития республики. Тем не менее, остановлюсь на некоторых из них. Например, это соглашения, подписанные с компанией «Алроса». Одно из них подразумевает строительство высоковольтной линии Сунтар-Нюрба, что позволит жителям целого ряда улусов стать энергонезависимыми от регулярных аварий на существующих магистралях. И второе – это совместная реализация проекта по газификации поселка Удачный, что существенно сэкономит на завозе топлива в поселок и приведет к снижению тарифов для населения. Также можно отметить подписание соглашения с Банком Открытия, который планирует развернуть серьезную работу на территории нашей республики. Само соглашение направлено на реализацию целого спектра финансовых инструментов на территории Республики Саха-Якутия. Это и участие банка в реализации инвестиционных проектов на территории республики, это кредитование учреждений на территории республики, как физических лиц, так и юридических лиц, это и прямое финансирование отдельных инвестиционных проектов. Социальная сфера также не осталась без внимания. Так, например, группа компании «Опека» уже в этом году начнет реализовывать в городе Якутске проект по строительству гериатрического центра, где пожилым людям будет оказываться современная квалифицированная медицинская помощь. Сейчас есть возможности, современное законодательство это позволяет, и современное образование тарифов, чтобы частный инвестор строил качественные современные здания, которым будут обеспечены самые высокие стандарты помощи, а мы за счет просто выделения тех же средств, которые сейчас идут на оказание этой помощи в виде тарифов социального блока, позволяли инвестору окупить собственные затраты.
По-прежнему остро стоит вопрос о дальних и труднодоступных территориях. Об этом говорили очень много и, конечно, о проблемах, которые испытывают жители этих мест. Но хорошая новость для жителей Заполярья. В ближайшее время они получат доступ к высокоскоростному интернету в результате подписания соглашения с Ростелекомом о строительстве волоконно-оптической сети по маршруту удачный Хареалах-Оленек. Мы пойдем за полярный круг. То есть, на самом деле, когда в прошлом году я выступал перед Константином Юрьевичем Носковым и говорил, что надо идти в Арктику, многие смеялись, не верили, но, вы знаете, конкурс уже проведен, и Ростелеком, муниципалитет будет вкладываться наш, конечно, и Ростелеком будет вкладываться, и мы пойдем из Удачного через Верхнюю Муну 300 километров, пойдем до Оленька, и в следующем году, до конца года, мы должны Оленек подключить к высокоскоростному интернету. Еще одной важной для нашей республики темой стала отрасль ЖКХ и вопросы тарифорегулирования. В частности, это вопросы форматов взаимодействия, форматов, в которых реализуются инвестиции в ЖКХ. Основными такими формами у нас являются концессии, ГЧП, а также финансирование в рамках различных программ, в том числе федеральных. И на самом деле сейчас очень активно развиваются также и небольшие проекты в сфере ГЧП в ЖКХ. Даже малый и средний бизнес уже начинает активно участвовать в инвестиционных процессах. Также нельзя оставить без внимания тот факт, что интерес зарубежных инвесторов к участию в различных проектах на территории нашей республики по-прежнему высок. Традиционно представители японского бизнеса с удовольствием продолжают реализовывать проекты и рассматривать возможность создания новых. Глава республики отметил, что в последнее время растет интерес к совместным проектам и со стороны южнокорейского делового сообщества. Подписано достаточно большое количество соглашений у нас с иностранными компаниями. И как у нас вот сейчас и в прошлом году было, и в этом году большинство из них у нас составляют договора с японскими компаниями. Это отдельно здесь и выделяет, как то, что Якутия сегодня является одним из лидеров отношений развития таких взаимовыгодных экономических отношений, связей с Японией. Я также провел в рамках Восточно-экономического форума встречу с министром экономики Японии СЭКа, и очень был заинтересованный разговор о развитии наших отношений, о развитии новых проектов. Японские компании уже сегодня видят в Якутии очень надежного, хорошего партнера, готовы работать с нами, так, и мы надеемся, что они примут участие в других инвестиционных проектах на территории республики. Если говорить в целом, то Восточный экономический форум – это очень мощный толчок к дальнейшему развитию регионов Дальнего Востока во всех сферах. И наша республика по-прежнему всеми признается локомотивом и консолидирующей силой, формируя в целом инвестиционные настроения в Дальневосточном федеральном округе. Иван Лазаренко, Семен Семенов, Владимир Павлов. Якутия. День за днем. Ну а сейчас мы ненадолго прервемся и смотрите в продолжении программы. Один из самых крупных проектов в мире «Сила Сибири» начинает свою работу. В последние годы медведей все чаще видят вблизи населенных пунктов. Мы продолжаем программу. Ну а теперь к масштабному российскому проекту. Основные работы на линейной части газопровода «Сила Сибири» уже выполнены. Сейчас полным ходом продолжается строительство сопутствующих объектов. Так, в Алданском районе строят линейно-производственное управление и компрессорную станцию номер 4. За что отвечают эти объекты, когда их введут в эксплуатацию, и самое главное, кто будет там работать? Наш корреспондент Анастасия Кобызева побывала на объектах строительства «Силы Сибири» в Алданском районе, все увидела своими глазами и готова дать ответы на все вопросы. 11 часов в сутки бесперебойной работы. Строители возводят важный объект – производственную базу Алданского линейного производственного управления. Оно будет отвечать за безаварийную и безостановочную подачу газа по газопроводу «Сила Сибири». Контроль за процессом будет выполняться с единого диспетчерского пульта.
Линейно-производственное управление – это, по сути, маленький городок. Здесь созданы все условия для комфортного проживания рабочих. Вот, например, это строящееся здание общежития на 150 мест. А вот рядом будет столовая. Здесь также появится спортивно-оздоровительный комплекс и даже собственная котельная. Такой же объект возводят и в Нерюнгре. Готовность базы 68%. Трудится там более 250 человек. На объекте также будут созданы все условия для персонала, чего стоит только один спортзал с мини-футбольным, баскетбольным и волейбольным полем. Строительство Нерюнгринской базы завершится в 3-м квартале следующего года. У нас уже полностью закрыты контура на 5 теплых стоянках под колесную грузовую технику, да, под аварийно-восстановительную технику. Значит, сегодня идет уже подготовка к воротам. Мы закрываем тепловой контур на мойке автомобилей. Сегодня уже готовы 2 открытые стоянки для колесной техники. И уже на 50% готовность идет по топливозаправочному комплексу. Экстремальные природно-климатические условия осложняют строительство. Мешают скальные породы, сказывается и вечная мерзлота. Но даже при этом нам дали гарантию, что все сделают качественно и в срок. Более мощная техника используется, с более, скажем так, мощным оборудованием для бурения. Конечно, все проходит гораздо медленнее, чем обычно. Но куда деваться? Надо работать. Мы даем 280% качества выполнения нашей работы. Рабочее давление в селе Сибири 9,8 мегапаскалей. Чтобы поддерживать его на всем протяжении газопровода, строятся компрессорные станции. Это большие высокотехнологичные насосы. Каждый – полноценное промышленное предприятие. В Алданском районе недавно начали возводить Немнырскую КС. Заработает она уже осенью следующего года. В составе объекта будет находиться общежитие на 100-150 человек, задействованного в эксплуатации этого объекта. Соответственно, не только компрессорные станции, но и приграничных линейных участков, соответственно. На компрессорной станции Немнырская установят 4 газоперекачивающих агрегата «Ладога» по 16 мегаватт. Несложно посчитать, общая мощность 64 мегаватт. Всего же по трассе «Силы Сибири» от Чуинды до границы с Китаем будет 8 компрессорных станций, 5 из них в Якутии. Салдыкельская, Алекнинская, Амгинская, Немнырская и Нагорная. Интересный факт. Каждый такой объект будет носить имена первопроходцев Сибири. Например, Немнырскую назвали в честь Ивана Москвитина. Именно он открыл Охотское море и тщательно изучил его побережье. На магистральном газопроводе «Сила Сибири» работают, как говорится, не абы кто. Все специалисты проходят обучение. Когда люди к нам приходят на работу, да, мало кто понимает вообще, с чем связались. Да? Мало кто. Есть люди, которые работали на Транснефти, да, знают, что такое трубопровод. А есть те, кто не знает. Поэтому в компании действует у нас филиал, называется Корпоративный институт «Газпром-Энергостомска». Он проводит там полностью обучение, переобучение. Значит, у филиала есть не только свои лаборатории, да, там и учебные классы, но и свой полигон, на котором они оттачивают свое мастерство. После этого они проходят стажировку в действующих филиалах. На всех объектах компании в основном будут работать местные кадры. Среди них Иван Данилов, инженер по эксплуатации нефтегазопроводов. В 2014-м молодой человек окончил Северо-Восточный федеральный университет, кафедра нефтегазового отдела. Еще через 2 года Томский политехнический институт. То есть в 2016 году мы завершили свое обучение, получили определенную квалификацию, набор знаний и были направлены уже на объекты «Сила Сибири». То есть я был направлен в город Алдан, мои коллеги, одногруппники в другие управления «Силы Сибири». Соответственно, сейчас мы продолжаем то, к чему мы давно стремились, учились и так далее. Стоит отметить, что с вводом в эксплуатацию «Силы Сибири» связано развитие газификации Алданского и Нерюнгринского районов. До пуска остались считанные дни. Начало поставок российского газа в Китай 1 декабря этого года. Но уже сейчас началось наполнение природным газом газопровода «Сила Сибири». Анастасия Кобызева, Джоусан Иннокентьев, Якутия. День за днем. Тем временем обмеление на реках Якутии продолжает вызывать большие опасения. Низкие уровни воды сказываются на навигации, могут нанести урон природе и даже водоснабжению. О том, каковы причины и чего нам ждать в материале нашего корреспондента Юрия Осипова.
Как сообщили в Ленском бассейновом водном управлении, сейчас уровень воды под Якутском составляет около 188 сантиметров. В сутки вода понижается примерно на 6 сантиметров. Тем временем глава республики Айсен Николаев сказал, что обмеление реки Лена – это периодически повторяющийся цикл. Раз он начался, то в течение нескольких лет на реке будут такие проблемы. Причем они могут быть гораздо хуже. Он также добавил, что эту ситуацию нельзя недооценивать. На этой неделе руководитель региона ввел режим ЧС межмуниципального характера на территории города Якутска и Жатая. Ученые говорят о том, что есть несколько причин столь низких уровней воды. Прежде всего, малоснежная зима, малое количество осадков в этом сезоне и деятельность человека. Именно наложение нескольких причин, которые, может быть, в принципе, быть случайными, привело к низкому уровню. И тоже известно, что сейчас по всей Сибири в этом году очень много лесных пожаров. Они тоже происходят из-за того, что нет дождей, и также могут иметь влияние на гидрологический режим рек. Обмеление рек Якутии отразились прежде всего на навигации. Так, ограничения для судов ввели в верховьях реки Лены с города Усть-Кут до острова Столбы, а также на арктической реке Яне от поселка Усть-Куйга до Нижнеянска. До конца навигации осталось чуть больше месяца, и на сегодняшний день перевезено около 80% запланированного объема грузов. Это топливо, продукты, стройматериалы. Есть сегодня вопросы, которые мы должны проконтролировать. Это завоз авиакеросина на Якутскую нефтебазу. Мы подготовили для приема, и прием уже судов идет с Покровской нефтебазы, и производим автоперевозки до Якутской нефтебазы. Но углубительно работы начнем с начала следующей недели по подходу на Якутскую нефтебазу. Там 2,5 километра нужно будет отработать. Сегодня большим грузом приходится ходить с неполной загрузкой. Даже судно «Магдебург», построенное специально для работы на мелководье, испытывает трудности. Буквально в этот четверг судно вернулось из Булунского и Аллайховского районов замороженной рыбой. До конца навигации ему нужно успеть сделать еще один рейс. Но это в полной мере зависит от уровней воды. Уровни воды в этом году ниже проектных, как и на верхнем участке реки Лены, так и на нижнем. Маленькая вода на реке Индигирка. Из-за этого мы не дошли до поселка Русского Устья. Вот. Выходили мы с реки Индигирки очень тяжело. На прорези было всего лишь 160 сантиметров воды. Сейчас, которые мы будем грузиться на север, мы по осадке не доберем часть груза. Навигация не единственная жертва столь низкой воды. Под угрозой оказывается и сама природа. В первую очередь это коснется нерестующих рыб. Также при критических уровнях опасность может грозить и бесперебойному водоснабжению. Весной, или зимой, когда уровни воды совсем упадут, они могут понизиться до значительных, от тех уровней, которые сейчас наблюдаем, примерно на 1,5-2 метра. Да? Если они понизятся, то уже, могут возникнуть проблемы для обеспечения водой. Если ситуация на реке не улучшится, то грузоперевозчикам остается надеяться на автозимник. И хотя есть надежда, что осенние осадки спасут положение, но специалисты говорят, что улучшения можно ждать только весной. Юрий Осипов, Ульяна Шагина, Евгений Тайтонов, Джилустан Иннокентьев, Якутия. День за днем. В Якутии полным ходом идет сбор грибов и ягод. Сотни якутян выезжают в леса, при этом не подозревая о том, что в любой момент могут столкнуться с хозяином тайги. В последние годы этих хищников все чаще видят вблизи населенных пунктов. Что влияет на такое их поведение? На рост популяции, изменение климата или же другие факторы? Как защитить себя от опасного животного и как вести себя при встрече с ним? Об этом узнаем в материале Ульяны Шагиной. В ночь на 1 сентября на Алину Долголюк напал медведь. Случай произошел в селе Арылах Мирнинского района. Женщина-сторож одного из сельхозпредприятий чудом осталась жива. Я думала, человек будет. Начал он рычать. Я смотрю, выходит не человек, а медведь. Я не поверила глазам. Стою, сначала смотрю, у меня в ступор все тело вошло. Двинуться не могу. И все, в последний момент побежала. Он подбежал меня. Завалил, уронил меня. Видимо, задел мотоцикл. Мотоцикл, когда упал от этого грохота, он побежал к воротам. И все, я в это время забежала обратно к себе в каморку. И он стоял, где хранится у нас комбикорма. Вот там, где крыс у нас хранится и телячий комбикорм. В этом году в частный дом заходил в сторону Чонского наслега.
тоже месяц назад получается так. И спустя через месяц он пришел к нам в склад, получается так. Село Арылах находится всего лишь в 20 минутах езды от Мирного. Еще весной группа из 6 хищников разгуливала на окраине города Мирный, а теперь медведи перебрались и в близлежащие населенные пункты. В августе на участке Куду и Дигейского наслега Верхневилюйского района медведь задрал кобылу жеребенка, а на участке зернотока Аллах, что в 12 километрах от села Покровка Амгинского района, голодный и больной медведь разгромил столовую на участке и съел всю еду бригады. При разделке было видно, что зверь худой, и имеются у него глисты. Совсем упитанность очень плохая, поэтому материал был направлен в лабораторию на исследование. Возраст убитого медведя где-то 4-5 лет, наверное. Сегодня подсчитать точное количество бурых медведей в Якутии не представляется возможным. Между тем, согласно научно обоснованной методике анкетно-опросному учету, их количество ежегодно расширяется. Если раньше регистрировалось порядка 7 тысяч особей, то сейчас их количество возросло до 20 тысяч. Ареал распространения медведей также ежегодно увеличивается. Есть мнение, что такой резкий рост количества медведей связан с миграцией из соседних регионов из-за участившихся случаев лесных пожаров. Но ученые утверждают, что это естественный прирост. В первую очередь все же это изменение климата, в потеплении, которое для него оказало благоприятное явление. Даже у нас в Якутии можно наблюдать то, что ареал бурого медведя расширяется. Чаще они стали приходить в населенные пункты, связанные с повышением плотности бурого медведя. У них строгие территории, которые охраняют и так далее. И многие медведи, особенно молодые или старые, они вытесняются. И они вынуждены выходить в поселки и на другие населенные пункты. Между тем, сократилось и количество желающих охотиться на медведя. Из более 1000 квот, выданных в прошлом году на добычу бурого медведя, было использовано всего 60%. Охота у нас начинается с 1 августа по 30 ноября. То есть раньше было почти до середины января по правилам охоты, то сейчас уже как бы сроки сокращены и на берлоге уже не охотятся. Да? Также уменьшилось количество медвежатников, которые раньше были в госпромхозах. Да? Также большая ставка налогового сбора. Еще одним фактором того, что бурые мишки все чаще стали приближаться к людям, является то, что ради рейтинга в социальных сетях появляются видео, где люди подкармливают хищников, не подозревая о последствиях такого поведения. Ни в коем случае этого нельзя делать. Вот потому вот так и привыкают, думают, что меня накормят, а тут... Медведь является одним из самых опасных зверей в Сибири. Именно поэтому самой лучшей защитой самообороны является ружье подходящей мощности. Но если у вас нет разрешения на оружие, могут подойти специальные аэрозольные баллончики, отпугивающие медведей или хотя бы издающие резкий сигнал специальные горны. Главное не идти в лес с пустыми руками. Говорят, случай самый лучший притвориться мертвым. Вот упал без движения. Вот, защитил как больше свою шею, если чем-нибудь прикрываться надо, ну и лицо вниз, и ничего не остается. По словам ученых, сегодня очень трудно регулировать количество этих хищников, так как в естественной природе медведь не имеет себе равных. Между тем, как утверждают ученые, хищник, который уже приходил в населенный пункт, будет возвращаться снова. Мы проводили эти работы, такие, которые с бурыми медведями, особенно в Мирнинском районе, когда он выходил в дачные поселки и так далее. Мы их отлавливали, усыпляли, одевали на них спутниковые радиошейники, отвозили очень далеко в тайгу, выпускали, но через некоторое время этот медведь все равно возвращался. Поэтому нам была выдана рекомендация нашему Министерству экологии и природопользования лесного хозяйства, что такие медведи, которые выходят в населенный пункт, обязательно должны сразу изыматься из природы. Сегодня регулированием численности медведей в основном занимается Управление по охотничьим ресурсам. С начала года уже вынесено более 160 решений на отстрел порядка 190 хищников. Между тем, этого недостаточно, считают специалисты, так как требуется пересмотреть действующее законодательство, увеличить сроки охоты на хищников, а также смягчить условия для охотников. Ульяна Шагина, Юрий Осипов, Марферина Алексеева, Павел Пахомов, Вадим Ларионов. Якутия. День за днем.
Вы смотрели программу «Якутия день за днем». Именно такой была эта неделя. Корреспонденты нашего канала продолжают следить за развитием событий. Для вас в студии работал Иван Лазаренко. До встречи в эфире.